Влад и же с ним, которые готовы подтирать жопу за обделочниками и плиточниками. Я нигде не говорил, что виноваты у меня плиточники и обделочники. Я только указываю на то, что они неправильно делают свою работу. Они оставляют свою работу на дверников. Они не доделывают свою работу. Поэтому я заказчикам и говорю, проверяйте, чтобы они доделали свою работу. Влад, вот ты же когда двери ставишь, ты же боковые наличники отпиливаешь по верхнему наличнику. Ты же не оставляешь его выше на всякий случай. А вдруг дверь вытянется? А отделочники потом придут и подрежут. Что там подрезать, блин? Так же и по полу, блин. Ты же подгоняешь наличник по полу, а не оставляешь это тем, кто будет делать плинтуса. Они подгонят сами. Что там подрезать там? Что там торцанул и все, блин. Оставь вот так вот им. И посмотришь, как они будут выпендриваться, выделываться.